В зоне поиска пропавшего батискафа «Титан» гидролокаторы зафиксировали подводные шумы. Стук раздавался каждые полчаса. В среду утром эту информацию подтвердили в береговой охране США, добавив, что в этот район были переброшены дополнительные ресурсы, но последующие поиски оказались безрезультатными. CNN приводит отрывок из правительственной записки, в которой говорится о, цитата, «акустической обратной связи». По мнению чиновников, это указывает на то, что сохраняется надежда найти выживших. On behalf of all the men and women of the United States Coast Guard and our search partners, we offer our most heartfelt thoughts and prayers for the 5 crew members, their families, and their loved ones. В переписке федеральных ведомств также упоминается, что канадский самолет П-3 обнаружил в водах Атлантики белый прямоугольный объект. Пока не ясно, касается ли утреннее сообщение береговой охраны только попыток установить происхождение подводных шумов, или это также означает, что найденный на поверхности объект не имеет отношения к «Титану». По оценкам специалистов, у 5 человек на борту батискафа кислород закончится к утру четверга, при условии, что субмарина все еще функционирует.